изменяет и попутно Адыгею освежает. Здесь встречают, да и с миром провожают, и по взгляду одному все понимаю. Если в гости в Адыгею ты приехал, попроси, чтобы свозили в Лаганаки. Там увидишь, что тебе нигде не снилось. Там поймешь, как велика душа адыга. На востоке есть свои законы, а на западе стоят перед законом горские духи, горские законы, вечно молодые, незаменимые. Доброту, любовь и честь мы не теряли, и за это нас всегда благословляли. Даже если нас порой не понимали, мы коня на переправе не меняли. Адыгея, край родной мой, дорогой, для меня на свете нет другого рая. Посмотри, какая щедрая природа, вот оно лицо адыгского народа. Посмотри, какая щедрая природа,